Привет, путешественники! Всем привет! Ну что, это очередной выпуск, уже 21 и сюрприз для многих. С сегодняшнего дня мы начинаем розыгрыш в каждом выпуске прохода в Business Lounge. Поэтому обязательно ставьте лайк, пишите любой комментарий, по которому мы и разыграем проход в Business Lounge. Ну что, переходим к обзору отелей. А сегодня нас ждут 5 отелей Бангкока. Сегодня в выпуске Forum Park Hotel, Liv Sukhumvit 8 Бангкок, Sleep Bangkok Satorn, Pillow Bay отель и At Ease Sala Dayang. И первый отель у нас Forum Park отель. Что можно сказать про данный отель? Дорого, богато, но только Встречает нас в отеле. да, в остальном же уже такой подуставший отель, хотя вроде как следят за ним, но именно ремонт такой уже довольно старый тайский стайл. Но номера большие, а это приятно, чистые, это тоже хорошо. Мы, к сожалению, были там, а может и к радости, в преддверии Нового года, поэтому номеров нам не показали, потому что свободных не было. По аудитории, которая там была, это иностранцев довольно много было, русских не так много. В целом неплохо. Есть сауна, но она закрыта. Как обычно, склад создаются сауны. Бассейн неплохой, вид на город, на крыше. Находится он вдалеке от большинства локаций, от метро, от автобуса. Рядом есть остановка метроавтобуса. За такие деньги можно было бы и в другой локации, наверное, пожить. Ну, мне кажется, из-за того, что все равно Новый год, и Да. когда мы смотрели в данный бюджет, который мы рассчитываем, вот что-то более-менее нормально было. Можно дешевле, но далеко. Либо, опять же, мы уже были в подобных отелях, и мы стараемся не заселяться в них, хотя, может, и отели очень хорошие, для того, чтобы снять вам побольше нового контента, который вам понравится. Надеюсь. Ставьте лайки, пишите комментарии, чтобы мы знали, нравится или нет. Также пишите, что улучшить, тоже постараемся улучшить. Про матрас расскажи, раз спросите. Спал я замечательно. Постельное белье, как и полотенце, свежие, чистые. Матрас средней жесткости, поэтому прекрасный сон обеспечен. В принципе, локация хорошая. Опять же, рядышком, кроме автобуса, который есть, общественного транспорта, есть еще макро, типа нашей метро. В принципе, довольно удобно рядом. У них есть фудкорт от Лотто Марта, поэтому поесть локации... Да, у Лотоса. Поесть локации везде. Правда, вот Севена нету. Есть, но далековато, да, удивительно для Таиланда и для Бангкока, где 7-Eleven на каждом шагу обычно. По завтраку. Вроде еда есть, но как-то вот выбрать не из чего. Прям заходишь в ресторан и понимаешь, что прям как-то очень все бедненько, скудненько. Здесь же у тебя столы стоят какие-то, как будто бы ремонт идет, и вот все вот сгрузили вот в одно место, и ты сидишь там, ешь. По еде, ну, тоже средний омлет не делают, только яичницу. Пришли в первый день, я говорю, а яйца где? А яиц нету. Ну и все. В итоге сейчас сделаем. Я говорю, омлет? Нет, только яичница. Ну, окей. Давайте яичница. Выбор очень скудный. В основном какая-то азиатская еда, какие-то там чи-ни-чи, кимчи, вот что-то такое. То есть для меня это прям очень неедабельно было. Вот так. Поэтому я, смотря на все, поставлю, наверное, 6. Ну, давайте 7. 6,5, 7. 7 поставлю. В принципе, хороший номер. Ну, относительно недалеко от центра. Относительно, еще раз говорю. Приятно. Я тоже 7 поставлю. Переходим дальше. Дальше мы отправляемся в Liv Sukhumvit 8 Бангкок. Этот отель мы бронировали задолго до Нового года, потому что там именно отмечали Новый год. Я прям разочаровался. Сразу скажу, я ожидал большего. Когда ты заходишь, да, все красочно, ярко, красиво. Здесь же у тебя какие-то тук-туки стоят. Короче, оказался, по сути, большим хостелом. Почему? Потому что, да, номера у каждого отдельные. Но ты приходишь на завтрак, у тебя одна выпечка. И яйцо с яичницей. И яйцо с яичницей. Больше особо выбрать-то и нечего, потому что не из чего выбрать. Кофе растворимый. Ну, короче, заплатив 18 тысяч рублей За 3 ночи. за 3 ночи с завтраками, можно было что-то найти поинтереснее. Я так считаю. Но в целом дизайн прикольный. Если вы вот как комьюнити большой компании едете,
Это прям, мне кажется, хорошая локация. Вот реально, если большие компании, как мы планировали, то можно и духовку у вас есть внизу, можно что-то приготовить. Прям, пожалуйста, готовьте. И холодильники большие, то, что можно что-то, салатики такого на Новый год планировали. Внизу большие столы, где можно в настолки поиграть. И на крыше хороший лаунж, где можно посидеть. Но бассейна нет, спортзала нет, сауны нет. Только новенькая, чистенькая, маленькие крохотные номера. Это прям квадратов где-то 14. И я считаю, что мы здесь сделали с тобой небольшую ошибку. Мы не посмотрели обзор на этот отель. А потому что не было обзора на отель. Поэтому вы теперь, благодаря нашему обзору, знаете все про этот отель. Потому что отзывы здесь неоднозначно у этого отеля. Кто-то хвалит, кто-то негативно реагирует на размеры номеров и соответствие завтрака. Здесь не ожидайте ничего прям вау. Дизайн красивый, не спорю. Место хорошее по локации. Рядом терминал 21 недалеко. То есть, пожалуйста, и пошопиться, и поесть. И Севен через дорогу. Станция метро BTS. Все замечательно. Мне кажется, за счет того, что вот такая локация, дизайн хороший, отель новый, прайс высоковат. Но если вот такой минималистичный отдых вам нравится, реально прийти поспать в хорошем отеле, то это прям оно. Мне кажется, прям замечательно. Завтраки не стоит брать. Если так оценивать по цене-качеству, то 7 я поставил бы тоже. Да? Нет. Мне бы хотелось 9 поставить, но немножко не оправдал мои ожидания. Ожидания реально здесь были такие. Да, то есть у меня именно ожидания были, что вау, супер. Нет, оно вау, супер, есть какие-то моменты, которые фоточки есть, оно реально соответствует. Но я поставлю 8 за счет того, что не оправдали мои ожидания. И меня прям очень разочаровал завтрак. Просто за выпечку платишь, сколько за завтрак мы платили? Наверное, 1200 рублей. На двоих. За 600 рублей брать булочку, но, извините, это прям, ну реально too much. Поэтому 8, переходим дальше. Асли Бангкок Сатор. Это, кстати, недалеко от нашего первого отеля, от форума. Но здесь мне больше понравилось. Почему здесь ближе локация? То есть вам можно реально пешком до Сатурна дойти. Небольшие номера, такой же стайл тайский, такой же минималистичный. Также нет спортзала, также нет бассейна. Локация выигрывает. Рядом есть 7-Eleven. Это плюс. Расположение у него, конечно, замечательно. В пешей доступности от метро. Бассейна нет, спортзала нет, завтраков нет. Жестковатый немножко вот был для меня здесь матрас, но, в принципе, выспаться удалось. Прикольно, кстати, в туалете были замочки, палочкой закрылся. Ну, интересно. А не было ни шторки, ни стекла в душе, то есть на весь туалет у вас вся вода разливается, когда вы моете. Вентиляция чуть-чуть грязноватая. Есть двухуровневые номера, внизу тип зала, да, и сверху идет спальня на 4. То есть, в принципе, семейные номера довольно неплохие. В целом, отель мне понравился. То есть, приятная какая-то атмосфера, приятная остановка, дружеский персонал. То есть, было приятно находиться. Мне прям понравилось. Я бы 8, вот реально твердую 8. Да, я тоже поставлю ему 8. Довольно приятно было. Провели 2 ночи в этом отеле. Пилубе отель. Это новый отель, построенный буквально. Так что ни обзоров, ничего не нашли. Соответственно, поехали снимать сами. Мне прямо очень понравилось. Несмотря на то, что нет спортзала, нет бассейна на сегодня. Прям обзор без спортзала, без бассейна, надо так и назвать. Отель неплохой, точнее хороший, чем все новенькое, все чистенько. Мне очень понравилась вот эта вот милота, которая стоит у них в изголовье кровати, даже календарь, мы приходим, наше число стоит. Ну вот какая-то мелочь, но которая ставит дополнительные лайки, дополнительные галочки. Момент присутствия, который придает какое-то ощущение домашности, комфорта. Завтраков здесь нету, на 1 этаже есть кофейня Чао Дуэ. Кстати, по Чаудое. Каждому дали по купону на 100 бат, можно было им воспользоваться, 100% оплатить. Мы и оплатили 100%, соответственно, что доплачивать. Прям хорошо, приятно. Какая-то мелочь реально дополнительная, но тебе создает дополнительные приятные впечатления, эмоции от проживания в отеле. Да, в целом приятное очень ощущение, несмотря на то, что отель находится довольно далеко от центра. Рядом есть канал, по которому на лодочке можно в течение 25 минут доплыть до Central World. Постельное белье свежее, новое, чистое. Матрас средней жесткости, было очень приятно спать. У нас был стандартный номер,
довольно компактный, но очень комфортный. Рядом буквально через дорогу 7-Eleven, Lotte Mart, Lotus, да. Мы во Вьетнаме, здесь Lotte, а там Lotus. Запомни, Артем. Окей. Прикольно. Мне понравилось. Я бы здесь 9 смело поставил. Прям хорошо. Я поставлю 8 из-за расположения. Я даже, несмотря на то, что вентиляция, кондер был грязноватенький, я все равно поставлю 9, потому что пришли, все почистили, и все замечательно. Да, это очень приятно. Продолжаем дальше. И завершает у нас от из Саладаян. Это прямо подарок. Это прямо чудо какое-то. Чудо, чудное, диво дивное. Мы, короче, заселяемся в один отель, и нам говорят: сори, а мы вас решили переселить в другой отель повыше уровнем. Это их же отель, и бронировали простенький отельчик. И когда мы приезжаем, нам говорят: сори, но мы вас перевозим в другой отель. Мы такие: Серьезно? блин, но у нас локация здесь все рядышком было. Они такие: ну окей, зато мы вас получше переселим. Ну ладно, давайте. Реально, отель очень хороший, приятно находиться. Есть бассейн, есть сауна, рабочая сауна. Вот впервые за долгое время была рабочая сауна, где можно было посидеть, погреться, насладиться. В Таиланде в сауну ходим, зашибись. Ну, вот так вот. Есть кухня, то есть апарты. Можно что-то приготовить. Есть микроволновка, чайник, чашки, тарелки, посуда какая-то есть. Есть ванна, можно покупаться. Но она такая уже какая-то староватенькая, да, какие-то потертости, потеки. И вообще, на самом деле, мы устроили настоящую дивизию в этом отеле в плане того, что нам пришлось звать уборщицу чистить вентиляцию, инженера чистить кондиционер, ремонтника двери в шифонере плохо открывалась. Но знаете, нам реально вся бригада технического персонала пришла готовить нам номер, чтобы мы нормально почувствовали комфортное пребывание в этом отеле. Лампочку еще меняли в торшере. Там, мне кажется, торшер полностью поменяли, потому что лампочку не смогли. Но зато провели довольно приятно время в этом отеле, удобная локация. Мне прям понравилось, реально понравилось. И здесь бы я тоже 9 поставил. Номера есть разных категорий, есть тоже большие двухкомнатные, есть семейные. То есть тоже можно подобрать какой-то себе вариант. Да, очень приятный отель. Расположение прям в центральной части района Силом. Пешей доступности от метро, от станции BTS. Рядом с 7-Eleven, парк Люмпиня. Номера довольно комфортные. Постельное белье тоже было свежее, чистое, как и полотенце. Единственное, но потертости. Уже отель староватенький. За ним следят. Номера, в принципе, достойны, но есть потертости, которые нужно восстанавливать. Бассейн есть, спортзал есть, завтрак тоже есть. В принципе, достойный вариант. Я бы его на 8 бы оценил бы. Про спортзал не сказал, ходил, позанимался, было приятно. Завтраки, ну, такие простоватенькие в целом, но в целом неплохо. То есть, как я сказал, я бы 9 поставил и за счет сауны, спортзала, бассейна, расположения и комфорта пребывания. Ну что, переходим к топ-5 отелей, но не забывайте, мы бронируем все наши отели по ссылке в описании. А также в нашем телеграм-канале вы найдете авиабилеты. Ну что, начнем топ-5. Я, наверное, начну как раз с нашего последнего отеля от Is, и его поставлю на первое место. На втором месте у меня будет Pillow B. Затем я, наверное, поставлю Forum Park. Затем Sleep, и Leaf у меня будет замыкать. Тут видишь, что такие близкие отели. Прям. Да, мне кажется, Leaf и Sleep я бы даже, наверное, поставил рядышком. Вот так будет, наверное, правильнее. Но мы идем по порядку, поэтому Sleep и Leaf. Я тоже начну с от Is Саладаян. Дальше у меня будет Pillow B. Потом я бы поставил Sleep Бангкок. Потом Leaf Сухумвит 8. И завершает у меня Forum Park. Окей, хорошо. И переходим к нашей недельке. Как я бы начал? Наверное, я бы начал с от Is. Почему? Потому что близко к центру. Как раз вы будете в центре гулять, наслаждаться, релаксировать. Потом я бы переехал бы, наверное, в Sleep. Это тоже центр, но чуть-чуть другой район. Тоже там можете все исследовать. Затем я бы переехал в Форум. И потом
Пилу релакснуть и в Сухумвит, наверное, остановиться, как раз тоже локация новая, и рядом терминал 21 пошопиться, подготовиться к выезду домой, закупиться одеждой, ну и прочими всякими вещами, которые пригодятся дома. Я бы начал тоже бы с At Ease Саудаян, потом я бы остановился бы в Аслип Бангкок, рядышком Форум Парк, лифт Сухумвит 8 у меня идет дальше, как раз пошопиться, терминал 21, и завершил Пилоу Б, он находится по пути как раз в аэропорт. Ну, в принципе, если вот самостоятельный аэропорт, то да, такое расположение тоже согласен. Очень удобно будет. Напоминаем, обязательно пишите комментарии, потому что по ним мы разыграем проходы в бизнес-лаунж. И не забывайте писать под каждым видео, особенно под нашими выпусками, потому что по ним мы и проводим розыгрыш. Также нам помогает ваша поддержка пальчиками вверх. Это радует нас и заставляет создавать больше интересного контента. Ну что, на этом все. Не забывайте, все отели мы бронируем по ссылкам в описании. До скорых встреч. Обязательно увидимся через неделю. Пока-пока. Пока.